Проливаем бошку с ремонта. Первый клапан. Есть. Так, сейчас тут со шпилькой. Второй клапан. Третий клапан. Четвертый. Ну, вот этот, я бы сказал, лакшери клапан. Хотя бы что-то держит. Шестой. Так, ну и последняя пара. Пиздец. Ну и еще один. Да, он течет. Текут все. И как, интересно, стоимость таких работ определять?